Сьогодні міняють конституцію, знову ж переписують підчергового президента, знову ж таки так хоче Росія, бо це дійсно їхня така вимога. Мінські угоди, ви розумієте, теж про що я кажу. Ну питання суть питання не в цьому. Суть питання в тому, як ви відноситеся зараз до так званої децентралізації, по, по ще є цим самим вони хочуть змінити територію України, бо вони ж не дивляться по області а так звані губернії роблять так, і, і за того, щоб сьогодні на половину Донецької, половину Луганської області не стало цілою, як вона була на, на, на території України. Таким чином змінити територіальний уклад не може такого бути? Та я взагалі, розумієте, це настільки очевидний факт, очевидно етап геноциду, більше нічого. Изменить привычный уклад жизни на селе, ну, согнать людей неведомо в какие объединения, все это опять разрушить очень просто. Создать новое очень сложно. Тем больше много громад да. уже начали формироваться. Да, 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 И в да, Украине, да. я знаю, больше там когда, тысячи. Когда изменения происходят на основе того, что народ, на основе развития народного самосознания, это одни изменения. Это правильные изменения. Это называется развитием народного духа да, и народной души а когда сверху очередной грозь он рассказывает как кому жить и почему ничего хорошего из этого не выйдет тем более что украинцы сегодня это не те украинцы которые были два года назад не при всем понимаешь? это люди уже сегодня побывавшие на войне это люди которые посмотрели в глаза смерти это люди которые привезли как в 17 году с Первой мировой уволившись из своих частей, привезли домой винтовки и закопали их в огородах. Сегодня все напоминает тот самый пресловутый 20-й год, когда произошло провозглашение украинской народной державы, когда сформировалась армия Симона Бедлюры, вдруг из ничего, из вчерашних селян, откопавших пулеметы и винтовки, да, и украинцы начали строить свою жизнь так, как они считали это нужно. Тогда это не получилось. Сегодня, может быть, это приведет вообще, ну, если это будет хаотично, приведет вообще к уничтожению, так сказать, украинского народа как такового. Но жить в тех рамках, которые они сегодня стараются навязать, опять сверху, не будут. Вот я уверен на сто лет, на сто процентов, не будут люди так жить. Вот не будут. Будут появляться партизанские загоны, будут самоуправляемые территории. В стихийная торговля не загонят они украинскую стихию в рамки. Не загонят. Двіркадічу, скажіть, будь ласка, ви сьогодні е, говорите російською мовою, ви російський, скажімо, совєтський офіцер, багато вас зв'язують людей з ФСБ, е, з радником там, кажуть, України, що він там двойний, тройний агент. Ви так переживаєте сьогодні за Україну, за український нарід. Е, розкажіть, будь ласка, ви громадянин Америки чи Росії? Е, хочеться, що вас зв'язує з цією землею і хто ви є для України? І що вона Я, я гражданин Украины, во-первых. В Украине я живу 16 лет. С тех пор, как мы отказались штурмовать Белый дом в 1994 году, с тем спецподразделением, спецподразделением в котором я служил, у нас выгнали из тогда уже Российской армии. Вот. И с тех пор, как бы, я, моя судьба связана с Украиной. И то, что я разговариваю по-русски, это я очень люблю слово российский. Российская мова для меня вообще звучит как... Это Ленин, не Ленин придумал, а Ельцин придумал. Он никак не хотел называть русских русскими и придумал вот это знаменитое россияне. Россияне, меня тошнило еще тогда. Поэтому я, никаких россиян не существует. Существуют русские, калмыки, мордва, финны, понимаете? Точно mm -hmm. так же, как существуют украинцы, клин, татары, евреи и прочие. Поэтому, ну, я бы с удовольствием называю украинской мовой, потому что, ну, например, когда я выпью, я очень сильно пою вот, украинские песни. Я очень много знаю, а может там с акцентом... Вы много пьете, Саверка Ильич. Ну, как любой советский офицер. Понятно. Ну, а не запьешь тут Понятно. с Майданом и с такими событиями. Вот. Ваша сім'я живе, uh, да, да, сім живе в Україні. Безусловно, сім'я живе в Україні. Ви можете нашим глядачам, ну я Но розумію, є. що є свої не сьогодні не, не, ну, не, не, ну, не, не, ну, пояснити. Не хочеться, щоб знали вороги про наші вот, сім'ї, все таке давайте, інше. Але вас є діти, yes, конечно, вот. Есть дети. чим ваші діти займаються? Учиться. Маленькі вони вас підтримують, найстарший вас, конечно, хто конечно. вас, хлопці, дівчата. Розкажіть нашим українським дівчатка. жінкам такий гарний чоловік, я бо дам. багато жінок будуть дам. задивлятися і казати, що такий головоглазий, гарний чоловік, і ніхто не знає, бо ж багато дивляться вас жінок, і кожна мрія вдруг я не, Друзья, не за ніжняк, кольца на руці давайте, вас давайте, немає. Ні-ні, розкажіть, будь ласка, в такий момент слажне сімейне отношения і положення сложне. И... Вы сами понимаете, что скитание по военным гарнизонам, и там больше 20 раз смены места жительства и прочее, и так и не имение своего жилья, оно не располагает к особому семейному комфорту и уюту. Я не знаю там женщин, которые бы долго выдержали такую, э, такую ситуацию. Но, ну, семья у меня есть, конечно, есть дети, они учатся, есть дочь, есть сыновья. То есть я ими всеми горжусь, они мною всегда все Дружина у вас есть официально. Нет, официально и не нет, жила, да, вас, не выдержала вас, да? Не выдержала меня, да, покинула. знаете, как у... Как у женки, так что, Розумовский неудруженный, да, у... я так и допытала. Ну, Тут э, есть еще некий момент исторический... Да я бы еще до вас, но есть, но, вы неудруженный, да. бачите? Есть э, некий момент исторической справедливости, потому что я являюсь одним из прямых потомков Гетьмана Кирилла Розумовского. И Кирилл в свое время... Чули ми також цю історію да. ваш... своє більш того, якщо дозволите, я знаю, що в Харкові наші, так скажемо ватажки нашого українського народу, це дуже поважні люди. Вам навіть вручили на горі булаву гетьмана да, Розумовського, і що ви поклялись своїм родом. І це для вас дуже серйозно. І що ви є гетьманом українського народу і свято в це вірите, і поклялися своїм родом, що ви будете. И... уберегать Украину от так, вот, так, Сергей? Да, так. Я хочу с Это так. Так вот, возвращаясь к Екатерине. Когда Кирилл на штыках своего гвардейского полка из Маловского произвел государственный переворот в Российской империи и привел Екатерину на престол, mm -hmm. то когда он стал гикменом, он подумал, что царица как-то должна ведь да? Mm -hmm. И принес Конституцию Украины, основанную на Магдебургском праве и в статуте, в Великом Литовском статуте. Которые были очень многие интересные пункты, но в том числе и установка наследственного гетьманства, то есть образование новой царствующей династии в империи, хотя бы на территории, как тогда называлась Малороссии. Но за это подступ, поплатился немедленной отставкой и 12-летним изнанием в Страсбург, уничтожением института гетьманства. Вы понимаете, да? То есть украинская mm. державность была Да. Так вот, это было в 1764 году, с тех пор на Украине жизни нет, как я считаю. И сама история, знаете, Бог великий шутник. Вот почему вы так радеете за Украину. А я э, чувствую, знаете, вот во мне бьется э, эта кровь, это сердце. И я уверен, что вот это и есть улыбка Бога. То есть вернуть Украине то, чего она заслуживает. То, чего по, ее позбавили. Да, по чего ее позбавили. А может именно, может так и надо, чтобы это был потомок того самого а, проклятого царицы Гитлера. Ви відчуваєте саме саме потомком проклятого гетьмана царицею Катерини. Так. так. Ну, я вперше таке від вас чую, бо я знаю, що ви дуже скромна людина і ви не дуже, не дуже кому вдавалося вас розговорити. А мені це вийшло. Я щиро вам дякую. Шановні наші глядачі, українська мовна телекомпанія «Столиця», Валентина Виноградова з Сергієм Розумовським сьогодні в ефірі. Правда, як вона є. Дякую.